Всем привет, мои подписчики YouTube канала. Всем привет. За меня Никос на 4 Хошала, как Никита. А у нас дата уже 26 февраля 2024 год, правильно, понедельник. Вот. А у нас Майнкрафт. Вот. Мы будем играть в Майнкрафт. А ну сколько подписчиков? Правильно. 1078 подписчиков. Вот спасибо. И будем уже начинать видосик. Будем начинать играть в игру в Майнкрафт. Ребята, я хочу вам сказать. Я был у Илюхи Хрусталёва был. Мы играли с ним. Вот. Потому что... А вы знаете, что такое вещь? Ну, хорошая, конечно. Потому что я получу новый паспортный билет. Ну, я получу паспорт. Ну, получу, конечно, паспорт. Новый получу паспорт. Ну, конечно, и получу. Это хорошо. Давайте уже начинать. Посмотрим, что тут у нас. Вот, а я уже хотел видео заснять уже. А вы знаете, что будет уже 4 ролика? Это будет, конечно, пиар. Если хотите пиар, подбегайте ко мне. Я не против, конечно. Подбегайте. Скажут, можно мне пиар? Скажу, конечно. Без проблем, братан. Можно так, без проблем, бро. Вот. А мы можем что-то скрафтить из этого? А то я хотел что-то скрафтить, что-то. А можно это все положить, что? Мостачок. Блин, ну как-то неровно. Давайте его поставим. Вот. И теперь положим верстачок. Так, что мне скрафтить вот этого? Так. Еще может что-то скрафтить такого. Так, это что-то у нас. Медик тут. TNT. О! А можно скрафтить какой-то цепь. О. А может это скрафтить? Давайте это сделаем. Нам нужно немного этого дерева, полотить его, как полотите вы, деревянный такой, это дерево. Подождите, как я хотел его назвать? Так, как он называется? Сейчас надо посмотреть. Огонь. Так, это у нас деревянный уголь, вот как. Так, давайте мы ставим уголек. Так, уголь у нас есть. Вот, а теперь вот так. Вот. Сколько нам нужно? Сколько нам нужно? Так. Один. Ну, один как хватит. Один у нас хватит. Стоп. Так. А вот он. Теперь убираем его. А теперь... Считайте, ребята. Так, надо палки нам сделать. Так, где тут палочки? Опа. И считайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Все. Та-да! Мы сделали вот этот. Куда его поставить? Я что-то вообще немного побаюсь. Куда мне его поставить? О, давайте к нему вот сюда поставим. Вон. О, я знаю что. Я знаю один прикол. Можно его поставить, если будет... Это может на пикник. Ну, как это? Так, где вот можно сделать такие ступенечки. Мне нужно вот это. Раз. Так, опа. Смотрите, можно вот так.
так поставить. Можно слушать. Во. Если подойти. Ой, горю, блин! Ай, горю! Ой! Ой, черт. Во, как можно. Тут будут стоять такие жители, что-то будут смотреть, что-то будут что-то говорить. О, привет, овечка. Овечка, здравствуйте. Что ты? Сейчас ты сгоришь. Уйди. Ой, все. Ой, блин. Эх ты какая, блин. Ну ладно. Ладно. Ладно, надо. Тут надо тут выкинуть. Ладно, пусть мне это не нужно. Она сама это сделала. Я не виновен, конечно. Ну, пусть так. Смотрите как. Можно... Смотрите, я сажусь. Вот так. А можно щит можно убрать. Смотрите как. О! Какая хорошая солнышко. О, давайте, а можно ведь подождать ночь, можно его тоже ночью, тоже его можно. Как похоже, как на костер похоже. А можно его? Я сейчас... Ой, ой, блин. Ой, воду, чё? Горит. О, черт. Вот это, конечно, да. Подождите, я знаю один... А если давайте проверим. Я хотел один эксперимент сделать, а мы можем, если мы сгорим, мы можем добраться до водички, чтобы... правильно, чтобы там в воду упасть и потушиться. Надо водички налить. Мы этот эксперимент такой делаем. Только много ягод. Жители, вы что тут делаете? Вы что тут? Тагуете что-то? Тагуете вы что-то? Что ты тагуешь? Уголек? Вот смотри, изумруда, ты что, все офигел, что ли? Житель, ну ты вообще. Эх ты какой. Угу. Эх ты. Так у тебя чё? Они не торговцы, а если поторговец? Что торговец? Так, кожу торговит, он кожу торговит. А почему нет еще кожи торгует? Кожу, А если я хочу найти нормального торговца, он подает. Так, этот мясо кролика. А это изумруд, который можно купить какую-то миску. Да-да-да. Вот. Ну, давайте я в водичке тут. Давайте я тут. Так, нам нужно... Вот. Сейчас, давайте я... Подожди. Не надо... Не так. Сейчас я... Давайте именно вот здесь. Так, давай, сейчас я подбегу к этому. Давайте. Давай, стой. Давай. Ух. Ой. Давай воду. Есть. Ого. Оп. Ого. Получилось. Давайте именно не так. Сейчас мы сделаем вот так. Сейчас подойдем еще. Ой. Ух. Если огонь, и воду остывает. Хорошо. Гомель. Это голем. Голем, иди сюда. Садись к нам в пикник. Да-да-да. Уже
прошло времени. Надо ролик заканчивать. Давайте заканчивать. Уже сколько минут? 10 минут. Давайте заканчивать уже. Давайте, ладно, давайте заканчивать. Ставьте лайки. Давайте поставим. Давайте поставим 24 лайка. Вот. 24 лайка. Вот. И больше подписчиков, чтобы подписались на мой YouTube канал. И напишите больше комментариев. И поставьте колокольчик. И поделитесь с моим видео друзьями. Другу добавил и посмотрели. Вот. С вами был Нико Сухошало. И всем пока. Будет уже Майнкрафт, пиар и два обзора игр. И все. И всем пока. На здоровье, счастья. Всем пока.